Економічну тему ми продовжимо з нашим гостем, економістом, виконавчим директором міжнародного фонду Блейзер Олегом Устенко. Пане Олеже, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії. Скажіть, а чи взагалі коректно ставити питання, хто кого годує? Чи взагалі які правильні е, принципи розподілу бюджету по, по регіонам? Добре утро. Да, действительно, в общем-то, любая страна мира, которая состоит из больше, по крайней мере, чем один, одна область да. или один регион, так или иначе сталкивается с вопросами, связанными с тем, а как распределяются средства. И тоже правда, что чем больше э, полномочий передано с федерального или центрального уровня на местные уровни, тем всегда легче обходить вот эти такие острые вопросы, связанные с тем, а не оказывается ли так, что одна область э, кормит другую область, да. и наоборот. Род. Эти, кстати сказать, проблемы очень часто возникали в Мексике, очень часто возникали в Аргентине, очень часто возникали и в тех странах, э, кстати сказать, которые вот относятся к восточной и Центральной Европе. Э, достаточно вспомнить э, советское время, условия Чехословакии. Там возникали да. подобного рода вопросы. И тем не менее, это вопросы, которые решаемы. И решаемые они всегда э, по одной и той же методике отдаются полномочия. При таком раскладе отдаются полномочия с центрального уровня на местные да. уровни, но мало отдать полномочия. Можно отдать полномочия и увидеть массу протестующих учителей, как в Мексике, например, когда сказали, что э, сейчас не центральная власть будет формировать бюджеты, связанные с, образ, с образованием на местном уровне, а сам, сам, сами местные советы будут это формировать. Да. Важно отдать это туда, эти полномочия, но при этом к этим полномочиям необходимо отдать... Фінансове обезпечення. Зрозуміло. Пане Леже, скажіть, ось зараз в Україні Україна фактично постала перед такою борговою кризою. Продовж року треба віднайти понад 14 мільярдів доларів для обслуговування ось цих зовнішніх запозичень. А тут з'ясувалося, що прямо зараз ніяк не можемо розрахуватися за газ. Це як початок колапсу, чи все ж таки вихід буде знаєте, Не гадайте. Ну, моє розуміння ситуації таке. по перше що касається державних платежів, то ми повинні повернути в цьому році по нашим внішнім долгам так. на обслужування європейських банд. которые мы выпускали ранее, на те деньги, которые занимали у Международного валютного фонда, мы должны вернуть порядка 8 миллиардов долларов. Это достаточно внушительная сумма, но по большому счету говоря, для экономики, которая имеет ВВП на уровне 180 миллиардов долларов, это подъемная сумма. Более того, если вы посмотрите на объем золотовалютных резервов, то, которые находятся на уровне около 20 миллиардов долларов, то 8 миллиардов это опять-таки подъемная сумма. Вопрос состоит не в том, сколько должно вернуть государство. Так. Вопрос состоит в том, что есть еще и частные, и государственные компании, которые должны возвращать деньги. В данном случае НАК «Нефтегаз». Действительно, у него есть долги перед Российской Федерацией, перед э, «Газпромом» Российской Федерации. Ему надо возвращать деньги, сейчас говорится о сумме около 3 миллиардов долларов. Параллельно с этим есть частный украинский сектор, у которого на руках находится порядка 100 миллиардов Я долларов. Я правильно понимаю, то, то не все так печально? посильна эта сумма для нас? Я думаю, что вот на теперешний момент времени при условии, что политический конфликт э, все-таки будет каким-то образом разрешен, не будет политического противостояния. Не берут говорить, какой вариант разрешения этого конфликта, но вот он разрешен, этот конфликт. Так. Тогда можно было бы говорить, что экономика может э, возродиться, ситуация может э, прийти к какому-то такому более равновесному. А, а у вас международные агенции снизили рейтинги Украины, властные сделали несприятливые прогнозы. Для нас еще означает, Это, Леонид, что скажет? Ну, это очень плохо. Прежде всего, все прогнозы и Standard Poor's, которые первые да. сделали понижение нашего суверенного рейтинга и МУДИС, они сделали эти понижения на фоне политической нестабильности в стране. Украина не исключение, как только в стране начинается какого-то рода катаклизмы, и именно в политической сфере инвесторы не заходят в страну. Инвесторам рекомендуется не покупать европейские облигации или вообще облигации той или иной страны, которые испытывают политические проблемы. В данном да. случае рейтинговое агентство предупредили потенциальных инвесторов и кредиторов Украины, господа, подождите, не покупайте пока вот на какой-то момент времени ценные бумаги украинского правительства. И не просто украинского правительства, а значит, и всех остальных украинских эмитентов украинского частного сектора. То есть, это э, для нас это означает закрытие, фактически полное закрытие внешних рынков финансирования капитала и для государства, и для украинского частного сектора. Это крайне негативный сигнал, опять-таки, который пошел на фоне плохого э, политической ситуации. А что с чего, чего? Э, я думаю, что и на всем э, этом фоне мы видим с вами и частично эти колебания, которые есть на межбанковском валютном рынке фактически межбанковский валютный рынок отыгрывает те позиции и в общем-то отображает колоссально поднявшийся спрос со стороны прежде всего населения на валюту. Если посмотреть, то в кризисные моменты времени спрос населения на валюту находился на уровне около месячный спрос на уровне около полутора миллиарда долларов. Достаточно вспомнить, конец 2008 года, 2009 год. Я скажу что, например, до... Э, теперешнего политического кризиса. Спрос на валюту на протяжении 2013 года был достаточно низким. В отдельные месяцы население просто продавало даже больше, чем покупало. Самый большой вот пиковый спрос на валюту, насколько я понимаю, был осенью 2013 года. И то пиковое значение составляло там порядка 65 миллионов долларов. То есть абсолютно очевидно, что курс гривны подвержен вот этому спросу, который есть со стороны населения. Добавьте туда проблемы, которые есть у НАК нефтегаза. В плане того, у НАКа нет проблем. Но НАК должен купить э, валюту здесь, на территории Украины. А необходимость покупки нескольких миллиардов долларов валюты, конечно, она ведет за собой курс. Пане Олеж, еще научные запитания, если можно коротко. что все-таки, в Украине будет сформирован новый уряд. За какие первочерговые завдания мает взяться новый склад Кабмину? Я думаю, что надо отбросить в сторону любого рода популизм. Так. Э, невозможно обещать людям повышение заработных плат. Так. Э, необходимо жить по тем средствам, которые есть. Я понимаю, что невозможно и тоже сразу снизить немедленно дефицит государственного бюджета. Но попытаться его снизить необходимо. Надо показать внешним кредиторам и инвесторам, что по крайней мере бюджетная ситуация находится под контролем. Необходимо снизить, уйти с отметки там, 5% ВВП дефицита госбюджета, опуститься в отметку 3% ВВП. Это болезненно, это то, что, в общем, население Заразумево. не очень бы хотело бы видеть, но это то, что Мы необходимо будем сделать. Будем надеяться, что так оно и будет. На жаль, час наш завершился. Я вам благодарна за эту разговор и желаю вам хорошего дня. Вам спасибо.